Привет, уважаемые подписчики! С вами Дмитрий. Сегодня мы рассмотрим, как убрать пустые стыки, которые появляются при смешивании рендер-пассов отдельных слоев. В качестве исходника я буду использовать изображение, полученное в Blender и Cycles. В уроке по работе с пассами я уже рассказывал о том, как собрать готовое изображение. Я подготовил две группы, которые отличаются последовательностью сборки пассов. В первой группе все пассы складываются линейно. Под линейной сборкой я понимаю смешивание пассов, следующих друг за другом. К пассам Direct и Indirect Diffuse применяется умножение пасса Diffuse Color. С помощью него края изображения получаются сглаженными. Далее к собранной Diffuse группе накладывается отражение. Последовательно Direct и Indirect Reflection умножаются с помощью пасса Reflection Color. Обратите внимание на стыки между слоями. Рассмотрим вторую группу пассов. Здесь разница в том, что каждый полученный компонент группируется и смешивается через группу. Reflection накладывается на группу Diffuse. Как мы видим, такой проблемы, как в первой группе, здесь нет. Почему это происходит? Дело в том, что при линейной сборке каждый последующий пасс, который содержит в себе информацию о цвете, Reflection Color, к примеру, повторно умножает предыдущие пассы. Прежде всего это касается умножения Reflection Color по отношению к Diffuse Color. Из-за этого и получается небольшой стык. В группе 2 такого нет, так как компоненты смешиваются по группам. Повторного умножения между пассами нет. Надеюсь, вам понравился этот короткий и простой урок. Буду рад вашим комментариям. Если остались вопросы, с большим удовольствием постараюсь помочь. Напомню, у нас есть телеграм-канал, где можно обсуждать уроки на канале и все, что связано с компьютерной графикой. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, а также включайте колокольчики, чтобы не пропустить новые уроки. Удачи! Всем пока!